У рек Вавилона там сидели мы и плакали, вспоминая Сион. На ивах посреди него повесили мы наши арфы. Ибо там пленившие нас требовали от нас песнопений, а издевавшиеся над нами веселья. Пойте нам из песни Сиона. Как нам петь песнь Бога на земле чужой? Если забуду тебя, о Иерусалим, да онемеет десница моя, да прилипнет язык мой к небу, если не буду помнить тебя, если не вознесу Иерусалим во главу веселья моего. Припомни, о Бог, день Иерусалима во сынам и дома, говорившим, разрушайте его, разрушайте до основания. О, дочь Вавилона на разорение обреченная, счастлив тот, кто воздаст тебе по заслугам, по содеянному тобой с нами. Счастлив тот, кто возьмет и разобьет младенцев твоих о скалу.